Він сам біжить, тому що він зацікавлений в тому, щоб його продукція була якісна і безпечна. Маленьке, на останнє, ще таке про Європу, ми дуже багато говоримо. Зараз всі туди вже зібралися, вже наші виробники, вже сумки напакували, їх Європа чекає. Давайте ми на, зробимо відповідність нашим нормативним документам, а потім, напевно, будемо думати про Європу. Стосовно Європи, що мене вразило, Німеччина, земля Нічна Саксонія, це так, як десь наша область в рік виділяється бюджет 53,4 мільйона євро на систему контролю, і ветеринарну, і захист прав споживачів, і контроль і магазинів, і ринків. 50, 53 мільйона євро. Ви розумієте, у нас для контролю Держпожерінспекції є державний орган. Вже ми зараз півроку жодної копійки не виділили. І треба це теж розуміти, що не виділяючи гроші, не виділяючи бюджет, а депутатам вигідно десь там забути. Виділити бюджет на, під ці статті. Тому що з -зміни в законодавство, вони повносили захист прав споживачів, е інші документи, де е раніше було платив або виробник, або торгівельна мережа. А зараз це за рахунок держави, це дуже вигідно. І я думаю, що ми скоро, напевне. Дуже добре, що громадські організації цим займаються. Все-таки громадське суспільство. І в мене такі, от така, даже, думка, що нам скоро прийдеться збирати, як ми по 5 гривень збирали на нашу армію, так же будемо по 5 гривень збирати для контролю якості і безпечності харчових продуктів в торгівельних мережах, в інших на ринках. Чим же нас з вами годує? Тому що, ну. Держава поки що її не має, е, коли цим займатися і не має фінансів. Ви Дякуємо за увагу, що я трошки багато. Слово надається президенту об'єднання спілка молочних підприємств України Кайпенко Лідії Алексіч. Я так полагаю, после меня уже нет выступающих, будут вопросы. Еще, да? Еще и будут выступающие. Я вот сижу, послушала Владимира Константиновича, Елена Николаевна, всех всех выступающих. И вы знаете, я в отрасли работаю очень давно. Я технолог. Я знаю, как работают женщины на заводе. И как они выполняют свою работу и каким образом вот такая продукция попадает на э, прилавки магазина. Я вам я вас уверяю, ни одна женщина, которая работает на заводе, она хочет выпустить свою продукцию такая, которую она есть. Я хочу сказать, что спилка, которую я как исполнительный директор разложаю, в эту спилку входят крупные компании. Почему так получилось, что мы инициируем вот финансирование исследований? Почему? Потому что у нас ходят компании, такие как Данон, как «Лакталист», как Белая Церковь, такие компании в Киевской области, которые зарекомендовали себе хорошей продукцией. И в первую очередь они поставили задачу, давайте бороться с фальсификацией продукции. Почему? Потому что фальсификованный продукт, он должен дешевле стоить и поэтому э, те классификаторы, которые существуют на рынке, они демпингуют, они не позволяют э, нормально э, осуществлять финансовую деятельность таким предприятиям, которые ратуют за свою марку вот, и э, проверяют свою продукцию и внедряют все системы, которые э, рекомендованы Европейским Союзом и стремятся, э, многие предприятия уже имеют системы ХАСП. они работают с солевой зоной и поэтому э, они мониторят все свои, всех своих конкурентов. И когда мы принимаем э, в свою спирку предприятия, у нас есть кодекс поведенки. Поэтому те предприятия, которые привыкли выпускать продукцию, которую можно выпустить, за 2-3 дня съесть и э, не найти э, в нем того, что мы сейчас ищем в классификованном продукте, они просто к нам не вступают. И поэтому мы инициировали, вот, э, э, Владимир Константинович, Екатерина Николаевна, мы долго мучились, как же нам все-таки организовать эту работу. Ведь предприятие, прежде чем выпустить свою продукцию, руководство, есть дегустационная комиссия, они каждый день пробуют свою продукцию, каждый день они выпускают декларацию выродника или качественное удостоверение и гарантируют и по законодательству, что за качество и безопасность отвечает выродник. И, и получается, что такая, будем так говорить, цепочка, она начинается от фермы и кончается она с пошивачом. И вот когда начинаешь разбирать вопросы качества сырья, вопросы производства, вопросы транспортировки до магазина, это родных отвечает 100%. Вот тогда, когда продукция поступает на торговлю, торговлю тут уже начинаются у нас проблемы. Правильно Владимир Константинович сказал что на сегодняшний день, она и в бывшем союзе торговля была вся привилегированная, если так вы все знаете. Вот. А на сегодняшний день это торговля, которая, в общем-то, не подвергается никакому влиянию. До сих пор у нас в Украине нет закона о торговле. Там, где должны быть четко обозначены правила воробника и правила, которые должны выдерживать торговлю. Во всех торговых точках супермаркетов существует...